Хозяин дома спрашивает у гостя на вечеринке: «Вы уже познакомились с моей восхитительной женой?» «Как восхитительной? У вас что, их две?» Проходя по темной улице, мужик видит перед собой человека. «Добрый вечер. Не смогли бы вы помочь бедному, голодному, безработному и бездомному человеку? Все, что у меня есть, это пистолет». На море хозяйка спрашивает у новоприбывшего жильца: «А петь вы умеете?» «Нет». «Советую научиться побыстрее. В душевой нет крючка на двери». В кабинете врача: «Доктор, я испытываю отвращение к работе. Как называется эта болезнь? Только скажите на понятном языке, без научной терминологии, иначе я не пойму». «Вы лентяй. А теперь дайте научный термин, чтобы я мог передать его моему начальнику». Стук в дверь, мужик открывает, стоит красивая женщина. «Здравствуйте, я ваша новая соседка. Я хочу веселиться, пить и заниматься любовью всю ночь. Вы свободны сегодня?» «Да». «Тогда присмотрите, пожалуйста, за моим псом». Сидит мальчик на кухне с включенной плитой и обогревателем. На кухню заходит отец мальчика и спрашивает: «Что ты делаешь?» «Накаляю обстановку». В ресторане: «Официант, что это насекомое делает в моем супе?» «Оно молится». «Вы что, издеваетесь? Унесите, я не буду это есть». Вот видите, его молитва была услышана. Посетитель зоопарка смотрителю: «Я только что видел, как в одной из клеток обезьяны играют в карты». Смотритель: «И что? Они же на орехи». Общаются двое. «Скажи, а какой суперсилой ты бы хотел обладать?» «Останавливать время». «И что бы ты делал?» «Спал». Шеф заходит в комнату к подчиненным и рассказывает анекдот. Все смеются, только один сотрудник молчит. Сосед толкает его в бок и спрашивает: «Ты чего? Зачем надрываться? Все равно завтра увольняюсь». Объявление в детском саду: «Уважаемые родители, не верьте, пожалуйста, всему тому, что рассказывает ваш ребенок про детский сад. В свою очередь мы обещаем не верить всему тому, что он рассказывает про вас». Диалог в магазине бытовых товаров: «Дайте мне средства ухода за устройствами ввода-вывода». «Это что?» «Зубную пасту и туалетную бумагу». Стояли два гриба, белый и мухомор. Смотрят, грибник идет. «Сейчас резня начнется», — говорит белый. «Не знаю, как насчет резни, а сапогом по хлебальнику я точно получу».